Всем привет, с вами снова Света. Не обращайте на меня. Просто только что масочку делала. Сегодня ходила, купила массажер. Где он? Где он, массажер? Где он? Я забыла, я его в холодильник положила, чтобы находился. Я маме хочу чуть-чуть массажик сделать. После масочки сама только что. Сегодня будем пробовать такой глаз. У меня есть такой только желтенький. Тут оранжевый. Глаз красный, а тут оранжевый. Тут фиолетовый, а тут глаз желтый. Поэтому сегодня я хочу красненький попробовать. Ну вот, короче, у меня вот такой вот цвета массажер. Вот этот тут длинный. И он такая вот, типа, как патч, типа вот. Поэтому так, как открыть? Тут, если у вас будет такая, ну, вот, насечка будет. Если вот такое, что будете кушать. Брат спит. Так, чем-то уже запахло. Я прям чувствую. Блин, надо было делать тесно. Извините, пожалуйста. Вот я открою, наконец, набралась. Сильно твердо. Молочку. Знаете, вкусно. Скажу вкусно, но упаковка громкая. Еще один глазик. Вот его нету, такая картиночка. Ну, я так скажу, вкусно. И сейчас буду доставать массажер и вам покажу, какой он цвет. Ну, он типа вот такого цвета. Ладно, сейчас я принесу. Вот он сам массажер. Такой вот. Просто прям кайф, знаете. Просто вообще топ. Поэтому всем советую. Вообще просто кайф. Конечно, шумит, потому что долго уже лежит. Каламарчик покупала. Поэтому просто кайф. Особенно когда вы устаете такие. Просто поведешь. Ну, это типа такой каменный, что ли. Ну так вот. Патч, типа. Если патч нет. Видите, как патч. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.